Быть дандистом в Пойнвилле – это не такая уж и простая работа. Мои пациенты придумывают разнообразные безумные оправдания тому, почему они не чистят свои зубы. Как я буду чистить свои зубы копытами? Мне нужны руки. Если бы я была человеком, я могла бы держать щетку руками. Жизнь несправедлива. Вы же знаете то, что вы на самом деле единорог, так? Просто держите щетку с помощью вашей магии! Оу, в этом гораздо больше смысла. Насколько часто вы чистите зубы? Что ж, видите ли, я... не знаю, как это делать. Как это? Вы не знаете, как это делать? Настало время учиться! Давайте начнем с того, что нанесем зубную пасту на вашу щетку. Чистить зубы? Кто-нибудь настолько великий и могущественный, как Трикси, не должна тратить время на такие банальные занятия. Что ж, вам лучше начать это делать, потому что ваш великий и могущественный запах изо рта похож на запах от древесного волка. Дорогая, ты же знаешь, что я чищу зубы только Джеком. Серьезно? Зубная паста? Ни за что, я чищу свои зубы басами. И как именно это чудо работает? Что ж, я почистил свои зубы, как вы мне сказали, и теперь мои зубы сверкают. Как же это работает? Должно быть, это какое-то чудо. Теперь, когда я рассказал вам, как правильно чистить зубы, вот песочные часы, только для вас. Они помогут вам следить за тем, как долго вы чистите зубы. Ей! Спасибо вам большое. Я люблю... Ой... Мне жаль. Я просто не знаю, что пошло не так. Что ж, кейки волновали за меня, потому что я всегда съедаю все их сладости. А потом я подумал, что случится, если я попробую энергетический напиток. Но я не знаю, что у них тоже много сахара. Я сегодня у Гами супер особенный праздник. Не день рождения, и, конечно, мне пришлось испечь праздничный торт для Apple Bloom. Я опять решил испечь кексики. А Дерписка немного искала маффины, и потом она очень расстроилась, потому что никто не стал их есть. И, конечно, мне пришлось потом съесть их, а потом я стала есть сахарную вату. Но потом я подумал, что это на самом деле моя собственная грива. И я такая, ха-ха-ха-ха, ну кто такой выступает? Вот я чудная. Перевод и озвучка от Айрыча.